И снова Майкл Ньютон. Что интересную вещь я там прочитала, которая вот натолкнула на те знания, которые я знаю по эзотерике. Э, Майк Ньютон рассказывает, что душа приходит, когда ребенок уже, ну, по священным канонам, что она на 40-й день зачатия входит душа в ребенка. Но, как рассказывает Майк Ньютон, он рассматривал когда он в гипноз вводил людей, что душа может входить и выходить из этого ребенка. Она может гулять, ребенок там в чреве пока находится, она может гулять, развлекаться вроде бы, куда-то уезжать, улетать, эта душа, потом опять возвращаться. Как он описывает, что точно так же эта душа может чуть ли не до 7 лет вот так покидать ребенка, он может жить, а она может покидать ребенка, где-то потом опять возвращаться. Но связь все равно есть. Если она чувствует, что там какая-то опасность у ребенка есть, она возвращается к нему. И я вспомнила такую вот вещь в эзотерике, очень интересную, что до 7 лет у ребенка могут быть шумы в сердце. Что говорят врачи? Перерастет. А по эзотерике говорят, что когда душа входит в ребенка, она как бы устраивается. И поэтому шумы в сердце могут быть, перебои, шумы в сердце могут быть. Почему? Потому что это пока душа точно не устроится, будем говорить, в теле ребенка, эти шумы могут быть. Поэтому, ну вот, можно принимать эту информацию, можно не принимать. Но сами врачи говорят, что да, до 7 лет или до 6 лет ребенка шум в сердце могут перерасти как бы. Они могут просто уйти. Поэтому, да, обратить надо. Ну, опять же, я говорю, можно посмотреть в это время по гороскопу. Если у ребенка все должно быть нормально по сердцу, то большая вероятность, что тут переживать не надо. То есть это может быть ребенок перерасти. Ну а если там есть предрасположенность к этому, ну, на это надо обратить внимание.